вспомнила, где твоя чаша. Поняла, давай из моей. А нет, это не твоя. Надо узнать чаша. А? Ладно, я тебе в папку налью. Тихо, тихо. Бляха-муха. Это ты из-за них становился? Ну да. Ты уже видел, Отлично, блин. что ли? Нет? Я его пропускал, блин. Кого? Великолепно, блин. Если он сейчас обогнал. Кого? Ну, не видишь машины? Ну а что я могу сделать, блин?